Человек, который может все. О Сергее Прачове так думают многие. Какое бы дело он ни начинал, как будто по мановению волшебной палочки, все закручивается с такой быстротой, энергией, а главное, дает результат. Будь то новаторские инженерные идеи, в которые никто не верил, или аншлаги на творческих вечерах поэзии. Казалось бы, жанр этот не в тренде, но Сергею Прачеву удается и новые сборники выпускать, и даже пьесы в стихах делать современными. В Якутии Сергей Прачов с семьей оказался 36 лет назад. Идея уехать из родного Казахстана на север у него появилась еще в детстве. Причем уехать за большой мечтой – таежной охотой. Я когда учился в школе, я бредил. Для меня ничего не существовало, когда было открытие охоты на уток. Я мог уйти со школы, я мог уехать с института, хотя мне могли сказать, мы тебя исключим там, и так далее. Там. Практика была на заводе, мне говорили, и вот если ты не отработаешь, не будешь работать в это время, я говорю, ребят, я на охоту, на открытие охоты еду, на уток. Это праздник, это красота. Вот эта мечта, а север, тайга, это что-то вообще невообразимое. То есть у нас в Казахстане мы жили, это какие-то перелески, знаете, ну, околки, лесостепи, а там тайга. Там вообще все есть. Там все изведано у нас в Казахстане, а там неизведано. Правда, мечта осуществилась не сразу. Попытки уехать на север были, но мешали обстоятельства. К 30 годам у Сергея Прачова в Казахстане уже появилась перспективная работа и семья. И решиться на авантюрный переезд в Якутию помог случай. Был на птицефабрике, работал. Птицефабрика всесоюзного значения, международного тогда. Главным механиком был. И тут младшая сестра Зины выходит замуж. Поехала в Питер поступать и встретила там парня из Покровска. Надо же было вот так, знаешь, судьба. Ну и свадьба была у нас в Казахстане. Приехала его мама Людмила Анатольевна, Царство Небесное. Я у них спрашиваю, как у вас там в Якутии? Ничего. Она говорит, да вообще все классно. Я говорю, все, уезжаю. Мне все говорят, ну конечно, ты на свадьбе. Немного разгоряченный. Сегодня ты поедешь, а завтра нет. Не, меня как загорелся, они мне прислали вызов. Тогда вызов нужен был. Ну, все вот так вот говорили. Ну, во-первых, жили в родительском доме, был свой дом. Да. Во-вторых, такая мощнейшая птицефабрика, она, у нее выставки на ВДНХ и по всему миру. И рост карьерный. Мне директор говорил, куда ты, Сережа? Ну, тогда я не был Сергей Васильевич. Куда ты? У тебя здесь все. Ты представляешь, куда? А кем ты туда? Я говорю, механиком кирпичного цеха. Так, а ты в кирпичах что-нибудь понимаешь? Я говорю, нет. А как ты? Я говорю, ну, расскажут, помогут. Я, в общем-то, в принципе, механик, я знаю механизмы, то есть я как бы технарь. И все, мы приехали, супруга, дочери 5 лет, сыну 10 месяцев, барак, химики в Покровске. Ну и 8 лет в этом бараке прожили. Квартира, где должны мы были жить, это был барак. 20-метровый, разделенный на 2 половинки, так называемая кухня и спальня-зал. Он побелил, покрасил, все привел в соответствующее состояние. Очень радовался, что ему эту каморку предоставили как постоянное место жительства. Но когда я туда вошла, в общем-то, я сказала, ах, какой ты замечательный. Но рядом было несколько бараков, таких же двухэтажных, и один из них – это был барак, где жили условно заключенные люди. Их называли химиками. И когда он мне сказал, слушай, там такое замечательное место, там химики живут, я так радовалась, думаю, боже мой, как хорошо, значит, дети мои будут знать химию, они вот такие умные, ну и физику попутно, конечно. Но бытовые трудности сполна компенсировали другие прелести севера. Мечта главы семейства сбылась. Он отправился на свою первую охоту в тайгу. В 85 году приехали, на следующий год я пошел в тайгу. Собака, мне с Новосибирска лайку привезли. Первый год было, ему было 1,5 года. Я знал, что соболя нужно торопить по следу. Это такой азарт был. То есть собака взяла и пошла. Так обычно как охотники? Ну, пошла и ждешь, когда она залает, когда она загонит соболя. А здесь я бежал за ней, я пытался ее догнать. Лай все ближе, ближе, ближе. Я когда подошел и увидел, вот он на дереве соболь, это
Это вообще просто такое чувство было. Я даже стих написал. Но когда он уходил на охоту, а это был ноябрь месяц, когда действительно настоящие туманы, настоящий мороз, и мне приходилось с этой флягой и с топором за 300 метров ходить за водой в колонку. Почему топор? Потому что там такая намерзала скала льда, что ее нужно было сначала вырубить, прежде чем набрать воды. А потом эту флягу по трассе перетягивать, эту тяжеленную флягу. Вот шла, пела, когда плакала, тащила, а дома орал ребенок, который хотел, мамы не было. Вот все. Поэтому муж мой мне очень благодарен за то, что я его, в общем-то, ценила, его желание, его вот это хобби, которое его мучило изнутри. И когда, что он туда хотел, в эту тайгу, он там жил, он приезжал, столько стихов там писал, приезжал с такой энергией. Сегодня страсть к охоте сменилась интересом к рыбалке, но одно осталось неизменным – стихи все еще рождаются. В 9 классе написал первое стихотворение. На охоте тоже стоял, зорька летала. А потом у меня родители были, и мама, и отец воевали. Отец в Сталинградской битве был ранен. Вот это патриотическое воспитание, оно было не только у меня, оно было у всего поколения в Советском Союзе, чего сейчас нет. Жалко очень. И когда я начал писать стихи, для меня патриотика была, это вообще что-то. Я помню, пришел со школы, это 9 класс, тогда был журнал «Юность», я не знаю, он сейчас есть и нет для нас, для молодежи. Я открываю, и написано «Картина пассан Сапкова до бессмертия шаг». И стоит с гранатами, наш солдат, и танк идет. И у меня тут же, не знаю откуда, до бессмертия шаг, лишь один только шаг, сердце гневно клокочет в груди, и нельзя отступать сзади Родина мать, грудью стать у врага на пути. За плечами солдата Россия, танк пойдет, его нужно взорвать. И была вся надежда на сына, грудью ставшего с парой гранат. Вот мне было сколько там, 15 лет или 14,5. Когда учился в институте, у нас была газета институтская «Механизатор». Совершенно не связана с романтикой никакой, с поэзией. И я там постоянно печатался, да. Потом в районной газете печатался. Когда приехал в Покровск, тоже в районной газете печатался. И у меня было внутреннее такое чувство, что если это нравится людям, я должен это продолжать. Ведь многие пишут стихи, очень многие, в юности, когда влюбляются, неважно, там, в девушку, в природу, в охоту, а потом просто бросают. А талант ведь у многих, поэтический, заложен очень серьезный. Они просто бросают это дело. Это труд, это где-то не хочется. Но меня супруга в этом очень сильно поддерживала. Выпустить книгу – это была мечта. Но в советское время это было невозможно. Первый сборник стихов «Присяга судьбе» выпустил мой одногруппник. Мы в институте учились в одной группе. Я вот стал там газовиком-строителем, а он стал директором своей частной типографии. Кажется, вот тоже ничего не связано с сельским хозяйством. Мы очень дружны были в группе в институтской. Потом как-то разошлись, что-то лет 20 вообще не встречались. А я вообще прикалываться, разыгрывать, это как-то сейчас я немного успокоился. Я звоню ему и говорю: Владимир Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Я говорю: вас беспокоит поэт. Я хотел бы в вашем издательстве, в вашей типографии издать сборник стихов. А он тоже такие стихи потрясающие в институте писал. Просто. Я говорю, хотел. Он говорит: да мы еще тут не настроили, и потом мы стихи, это кому они интересны. Это... Нет. Я говорю: вы послушайте их стихотворение. И читаю ему его стихотворение. Я как-то запомнил. Красный цвет рябины превратился в иней, за окном декабрь вьюгою свистит. А моей любимой взгляд небесно-синий, о любви горячей мне не говорит. Кружатся снежинки медленно и плавно, падая на город в сонной тишине. Почему же, милая, в этот вечер славный ты не вышла из дому, улыбаясь мне? Вообще, классное стихотворение. Он говорит: это же Есенин. Чё вы мне это же Есенин. Я говорю: дурак ты, это не Есенин. Как вы разговариваете, типа я директор? Я говорю: тогда дважды дурак. Он говорит: так, розыгрыш, понял. Сергей, ты что ли? Сразу врубился.
Сергей Прачов уже выпустил 10 сборников своих произведений. Его стихи переложили на 100 песен. Проходили и творческие вечера в Русском драмтеатре. Вот это самое высшее, чему я радуюсь в жизни. Вот это высшее для меня, высший кайф, высшее удовлетворение, то, что даже, может быть, не такое, как я в работе чего-то достигну. Это несколько другие измерения, разные они, да. Даже слезы порой наворачиваются на глазах от сентиментальности, от этой. Помню, Борисов Андрей Савич, знаете их же его, да, глыба наша якутская, вот, в культуре. Он говорит, у тебя стихи такие легкие, как ручеек течет. А что ты пиши эти пьесы в стихах? Все, я поехал, написал про Семена Дишнева пьесу в стихах. Как и охота, стихи – это лирика в жизни Сергея Прачова. По профессии он механик и всю жизнь проработал на производстве в Якутии. Был строителем, трудился на звероферме, потом ушел в газовую отрасль. И здесь снова пришло время для экспериментов. Так появились полиэтиленовые трубы, которые не только в Якутии, а вообще опыта применения в России не было. В условиях крайнего севера вечной мерзлоты ее не применяли. Я побывал в Канаде, увидел в Европе, что это делается, это лежит, эти трубы лежат под землей и служат 100 лет. Для меня вообще, представляете, наши трубы гниют через 20-30, а где-то и через 10 лет в земле, остальные. Минстрой говорит, нет, это невозможно. Это мы не сделаем. Мы сделали. Вместе с командой, с коллективом Хангаласского газстроя. И все, и мы первые его на газ положили трубы, а потом и вода пошла. И помню момент, когда Штыров Вячеслав Анатольевич приступил в 2000 году на свою должность первый раз. И он знакомился с республикой и приехал в Покровск. И привез всю команду, все министры, все. У нас сгнил подземный водопровод в Покровске, который мы эксплуатировали. И мы за свой счет вместо стальной трубы, которая сгнила, мы уложили за сезон 7 километров полиэтилена. 7 это вообще это цифра такая. Представьте, это коммуникации, это дороги, электрокабеля, это проходили. В общем, сложно было. Но мы уложили, и вот последние сотни метров, и как раз Штыров приехал, и когда он увидел это, ребята, это же прогресс, это надо внедрять у нас. А сейчас все везде, все Якутия у нас. И вся Россия, вся страна, мы были первыми. Уже несколько лет Сергей Прачов приезжает в Якутию лишь погостить, но о республике, с которой связано больше 30 лет жизни, он не забывает никогда. Даже во время семейной поездки в Крым ему удалось организовать субботник на Якутской улице, поменять там таблички на домах и отыскать могилу якутского солдата Алексея Тимофеева, который погиб во время боев под Севастополем. Вместе с внуком Сергей Прачов привел в порядок захоронения, привез земли с родины, а внук поэта отдал дань памяти герою, исполнив на флейте композицию мелодиста Валерия Ноева. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва.